أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Глава о намазах, о пропуске намазов и о джамагате, то есть о коллективных намазах, из книги Мухаммад Асад аль-Ирбили «Канзуль Гирфан». Пророк Мухаммад ﷺ говорит: «Ликулли шайин алямун ва алямул имани салату». То есть у каждой вещи есть свое знамя, то есть внешний показатель. И внешний показатель имана, веры, вероубеждения – это исполнение намазов, то есть исполнение молитв, которые Аллах Субхану ва Тааля предписал нам во время Миграджа, пророку Мухаммаду саллиллаху алейхи вассалям. И Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям говорит, что умма моя, если будет читать намаз, то это будет для него Миграджем, то есть вознесением к Аллаху, объясняя, что когда читает намаз мусульманин, он как бы предстает перед Аллахом и совершает такого вида, своего вида, смысловой миградж, вознесение к Аллаху. Он предстает перед Аллахом. Так же, как говорит Мухаммад саллиллаху алейхи вассалям, как я предстал на миграджи во время вознесения к Всевышнему Аллаху. И если ты говоришь, что я уверовал, да, действительно, произнес это языком и подтвердил это сердцем, то после этого идет амаль, гибадат, мы должны показать Аллаху, что да, действительно, мы твои рабы, и исполнить то, что Он нам предписал, то есть пятикратный намаз, ежедневный пятикратный намаз. أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فإن صلحت صلح له سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. То есть самое первое, о чем будет спрошен раб Аллаха в судный день или даже в период могилы, когда он попадет в могилу, это он будет спрошен за то, что исполнял ли он свой намаз. И если у него намаз принятый, то есть он все досконально, все точно исполнял вовремя и все до конца исполнял эти молитвы, не пропускал их искренне, то все остальные его деяния будут правильными, будут приняты Всевышним. Если же у него есть какие-то недостатки в намазе, будут и все остальные его деяния с недостатками, говорит Мухаммад саллаллаху алейхи. То есть, если мусульманин попадет в ад, мало ли какие грехи у нас есть, и простит ли нам Аллах, то есть Мухаммад саллаллаху алейхи говорит, что я буду ходатаем для тех людей, для тех своих мусульман из своей уммы, которые, хотя и верили в Аллаха, но совершали грехи. Мы не знаем, если простит Аллах, мы будем введены прямиком в рай, но если Аллах Субхану ва Тааля захочет, чтобы мы прошли через ад, и за те какие-то грехи мы должны были быть наказаны, то мы пройдем через ад. Не дай Аллах, упаси Всевышний, если мы попадем в огонь, то Мухаммад саллаллаху алейхи говорит, огонь не будет затрагивать те места, которые были во время саджда. То есть Аллах Субхану ва Тааля сделает так, что лоб, который соприкасается, нос, который соприкасается с землей во время саджда, его ладони, его колени и его пальцы на ногах, которые соприкасаются с землей, они не будут подвержены влиянию огня и не будут гореть. В другом хадисе Мухаммад саллаллаху алейхи говорит, еще те места, которые были затронуты омовением. То есть человек, если совершал постоянно омовение для намаза, и эти места не будут гореть. И еще в одном хадисе Мухаммад саллаллаху алейхи говорит, что огонь Джаханнама, огонь ада будет обращаться к Аллаху и говорить, что я хочу его наказать
чтобы он сгорел, но не могу к нему приблизиться, потому что его сердце наполнено любовью к тебе, о Аллах. И Аллах скажет: не трогай его, потому что его сердце было обращено ко мне искренне. И те места, которыми он совершал сажда, земной поклон, тоже были искренними. Введите его в рай, я простил его, скажет Аллах Субхану ва Тааля. Байна ар-раджули ва байна аш-ширки валь-куфри тарку ас-саля. То есть Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорит, что разница между тем человеком, который искренне верует в Аллаха, и тем, который предает сотоварищей, и те, которые ходят по пути куфра, отвращения от Аллаха, то есть разница между ними – чтение намаза. Если человек читает намаз, если человек совершает пятикратный намаз, и он искренен в этих своих деяниях, в этом своем поклонении, то Аллах Субхану ва Тааля оградит его от ширка, от предания сотоварища и от куфра. То есть он будет близким к Аллаху, он будет из умма Мухаммада, и он будет далек от того, от тех людей, от того общества, от тех людей, которые совершают такие величайшие грехи, как предание сотоварища Аллаху и отрицание Аллаха, куфр. То есть разница между человеком верующим и неверующим – это намаз. Но если верующий человек отбросит, то есть не будет исполнять свои поклонения, то есть перестанет читать намаз, он войдет в ранг тех людей, которые совершают предание сотоварищу Аллаху, ширк и куфр. Но это речь идет о тех людях, которые злонамеренно отказываются от совершения намазов. Не по причине болезней, не по причине своей безответственности, то есть тех людей, касается тех людей, которые злонамеренно, с разумом, то есть они уже вознамерившись, отвращаются от Аллаха и начинают отрицать Аллаха и перестают совершать такие виды поклонения, как намаз и остальные величайшие виды поклонений. Салатуль джамаати тафдулу салатуль фадзи би 25 дараджатан. То есть намаз, совершенный коллективно и совершенный в одиночку, различается в 25 раз, то есть вознаграждение 25-кратное тому человеку, который совершил намаз коллективно, в коллективе, то есть общий, в джамаате. «Ман салла الغشاء في جماعة فكأنما قام نصف ليله ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله». То есть, если человек совершит коллективный намаз вместе с джамаатом где-нибудь в мечети или где-нибудь в молельне, мусалля, то он считается, то есть будет его деяния приняты Аллахом, как будто он читал половину ночи, выстоял на намазе половину ночи. Но если человек придет на коллективный намаз и вместе с джамаатом прочтет и утренний намаз, то Аллах зачтет его вид поклонения, намаз, как будто он простоял целую ночь на намазе, говорит Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. То есть вознаграждение очень большое за то, что человек совершает вот этот вид поклонения, который мы называем намаз, молитву, коллективно, то есть в джамаате, в общине. «Ла салата би хадрати таамин». То есть Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорит, если человек голодный, и у него на столе уже приготовлена пища, и в это время наступило время намаза, то лучше сначала поесть, принять пищу, хоть немного, для того, чтобы успокоить свой желудок, и потом прочесть намаз, потому что еще время намаза достаточно, можно успеть. Но если уже время намаза на исходе,
и пища, еда уже приготовленная на столе, то в данном случае лучше прочитать сначала намаз, потом поесть. Почему же Мухаммад ﷺ предупреждает о том, что если время намаза наступило и в то же время еда приготовлена уже на столе, то лучше поесть? Почему же она об этом говорит? А для того, чтобы не отвлекаться, потому что голодный человек будет отвлекаться от своего намаза и постоянно будет думать про еду. Лучше поесть немножко, хотя бы успокоить свой желудок, потом продолжить намаз, то есть прочитать намаз. А в том случае, почему он говорит, что лучше сначала прочитать намаз, потом поесть, когда уже время намаза на исходе, то есть выходит время намаза, потому что здесь потом уже придется восполнить этот намаз, и восполненный намаз уже будет без вознаграждений, то есть просто мы с себя снимем ответственность за намаз, но не получим вознаграждений. Мухаммад, саллаллаху, объясняя нам про намаз, очень четко все подробно описывает. Подобно этим хадисам очень много хадисов мы знаем, и мы всегда стремимся совершить намазы для того, чтобы быть близкими к Аллаху, и для того, чтобы быть вместе с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Потому что Аллах, субхану ва тааля, обращаясь к Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, что скажи своей умме, если они действительно любят меня, то пусть следуют за тобой, и полюбят они потом меня, и я их полюблю, и прощу им все грехи. То есть следование пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, мы видим из его шамаиля, из описаний его внешности, его жизнедеятельности, из некоторых высказываний сподвижников, которые называются шамаиль Расулилля, то есть его описание пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, где говорится, что не было такого другого человека, который так прекрасно бы читал свои намазы со всеми арканами, битагдиль аркан, то есть он досконально все это доделывал, все, что нужно доделывать в намазе. То есть он целыми ночами выстаивал, читая нафиль намазы, но когда читал фарзы или сунны вместе с коллективом, с общиной, с джамаатом, тогда он читал средние, для того, чтобы не было быстро и не было очень долго, потому что в джамаате, в коллективе, когда читается коллективный намаз, есть престарелые, есть молодежь, есть больные, есть здоровые. И он читал всегда это, брал определенное среднее время для того, чтобы все успевали и все вместе получили то наслаждение, которое получает настоящий искренний мусульманин от чтения намаза, от выстаивания намаза. Потому что вспомним еще раз, что Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, что Аллах меня вознес к себе на животном, на верховом животном, называемое бурак, моя же умма вознесется к Аллаху на своих намазах, используя это так же, как бурак. То есть вознеситесь, предстаньте перед Аллахом своими намазами, говорит Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, и говорит: «Фасаллю кама раайтумуни», читайте так, как я читал. И все проделывайте точно так, как я читал. Об этом нам говорят имамы масхабов, об этом нам предлагают мухтасары, гиль-махали, китабы, книги по фикху и книги ученых, которые мы сегодня используем. Из книг ученых Ахлю-сунна валь-джамаа, то есть из 4 масхабов. Да воспримет Аллах субхану ва тааля наши молитвы и вознаградит нас истинным вознаграждением и сделает все наши деяния искренними и убережет нас от показухи, рия. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабнар. Аллаху акбар.